В Башкортостане продолжает свою работу горячая линия по вопросам деятельности организаций, которые занимаются возвратом просроченной задолженности. Напомним, первые звонки телефонная служба начала принимать 27 января прошлого года. Сколько граждан обратились к ним за помощью и насколько тема закредитованности актуальна для жителей нашего региона? Подробнее на эту тему мы поговорим с гостем нашего эфира, заместителем руководителя УФССП России по Республике Башкортостан Русланом Шерстневым. Руслан Алексеевич, добрый вечер. Добрый вечер. Ну, давайте в первую очередь о закредитованности. Насколько увеличилась нагрузка в 2017 году на приставов по взысканию именно долгов по кредитам? По нашим наблюдениям, в течение 2017 года действительно наблюдается увеличение поступлений исполнительных документов по взысканию кредиторской задолженности. Примерно увеличение составило порядка 30%. Сейчас у нас на исполнении 150 тысяч исполнительных документов о взыскании кредиторской задолженности. Прежде всего, мы связываем такое увеличение с вступлением в силу и действием закона, который регламентирует взаимодействие с должниками по возврату просроченной задолженности. Проще говоря, о чем это говорит? Что это значит? В прошлом год назад начал действовать закон, грубо говоря, простым языком, да, закон о коллекторах. Да, и вот то есть в связи с этим... В связи с этим, да, граждане прежде всего, и правовое сознание граждан, правовая образованность граждан растет, и Но они перестали платить. Да, я тут с вами не соглашусь. Вот как раз вот я хочу подчеркнуть, что граждане предлагают коллекторам, коллекторским организациям, кредитным организациям, микрофинансовым организациям, что да, я согласен, я заплачу, но, пожалуйста, давайте решим вопрос в судебном порядке. То есть вопрос взыскания процентов, неустоек, пений, все давайте решать в судебном порядке. И после оплаты, вот по нашей статистике, каждый пятый гражданин оплатил добровольно. То есть я хочу сказать, грубо говоря, пряник оказался в этом случае лучше, чем кнут. А кнут, я подразумеваю, когда вот эти ужасные истории, когда кидали в окна зажженные бомбы, когда в подъездах писали ужасные вещи, когда там избивали людей. Ну, слава богу, в нашем регионе таких вещей не наблюдалось. Ну, то есть люди стали платить, и вот когда стало все спокойнее, люди как-то подсобрались. Ну, гражданин же должен понимать, что в любом случае, если он взял деньги, он должен их отдать. Угу. То есть, и отдавать их под давлением судебного пристава не совсем приятно. Это тоже, я думаю, люди осознают. Ну, вы наверняка ведете какую-то статистику. По какой причине чаще всего не платят? Причины очень разнообразные. Люди, темп жизни очень высок, человек может банально забыть заплатить, да, своевременно. У человека может не хватить денежных средств, он выйти может из графика погашения задолженности. В этом случае тоже, я думаю, тут прежде всего нужен контакт. Нужно не бояться, не стесняться, звонить кредиторам и с ними разговаривать и беседовать по поводу рассрочки, отсрочки, пересмотра графика. Руслан Алексеевич, а вот у вас система работы, то есть если, допустим, алименщики или еще вот долги по предприятиям каким-то, по работе, то есть если вы там арестовываете их в аэропортах, забираете права, то с кредиторами какая работа ведется? Такая же система или нет? Ну, для нас есть две стороны, да, должник и взыскатель. В отношении должника мы принимаем ряд... То есть нет разницы, должник он и есть должник, неважно по какой причине. В этом случае, то есть если брать исполнительное производство, там одни методы работы. Если мы разговариваем о коллекторских организациях, которые нам поднадзорны, то там совсем другая система работы. Угу. А можете, то есть, и жилье забрать, да? То есть вот если это же банки совместно с вами работают. Если говорить о жилье, то всего лишь 1% кредиторская задолженность, исполнительных документов по взысканию кредиторской задолженности, это касается ипотеки. Ну, наверное, люди просто боятся потерять жилье. Ну, конечно, боятся. А когда там микрофинансовый кредит на что-то где-то, вот быстро деньги всевозможные. Ну, наверняка вот такая быстро вот деньги не связаны с ипотекой. Всего 1500 документов у нас связаны с ипотекой. Здесь, конечно, следует обратить внимание на то, что ипотечное кредитование — это такие долгосрочные отношения. Они длятся и 5, 10, 15 лет, 20, в зависимости от графика, который вырабатывают для себя стороны. Здесь, наверное, если уж попали в такую неприятную ситуацию и уже обращается взыскание на вашу квартиру, наверное, стоит подумать об актуальности той цены, по которой
передавалась эта квартира в ипотеку. Поскольку конъюнктура рынка постоянно изменяется, постоянно идут спады или наоборот повышение стоимости квартир, тут необходимо за этим тоже следить для того, чтобы граждане смогли защитить свои права в части именно правильной оценки стоимости ихнего имущества, которое будет реализовано. Ну, что касается микрофинансов, просто я уже забегая вперед задавала этот вопрос. Вот если рассматривать структуру долгов, то вот какие кредиты чаще всего берут граждане? 60% это потребительский кредит, сумма задолженности где-то до 100 тысяч рублей. Это порядка 85 тысяч исполнительных документов, 60%. Да. Ну, вообще, когда вот, скажем так, на вас повесили, в кавычках, скажем, это дело, бороться еще и с кредиторами, ну, как у вас отреагировали ваши сотрудники? И вот на сегодняшний день справляетесь, потому что было очень много неоднозначных. Как может федеральный служащий отреагировать на новую поставленную задачу? Ну, понятное дело, что под козырек и все делать. Но в любом случае, то есть вот нет до сих пор вот таких, ну, в конце концов, у нас и так своих дел достаточно. Это наше дело, уже год как наше дело, и мы этим занимаемся, причем успешно. В нашей республике зарегистрировано непосредственно, осуществляет деятельность две коллекторских организации, плюс еще 13 филиалов коллекторских организаций, которые зарегистрированы в других регионах, но осуществляют деятельность у нас. Мы отдельно ведем реестр, наблюдаем за этими предприятиями для того, чтобы обеспечить полностью соблюдение прав и свобод наших граждан. Ну вот у вас уже практически год действует горячая линия. Скажите, вот были ли такие жалобы, когда люди звонили и говорили, что ну вот коллекторы до сих пор досаждают? Ну, есть, конечно, нарушения, достаточно распространенные нарушения в части периодичности звонков, СМС-сообщений. Вот это есть, это весьма распространенное. Мы это четко отслеживаем, исследуем каждое обращение. Вот и в течение 2017 года... Но меры наказания в отношении кого-то уже были применены? Да, конечно, составлено 13 протоколов по статье 1457 Кодекса об административных правонарушениях. То есть 13 коллекторских организаций понесли за это соответствующее наказание. А вот вообще на горячую линию какие вот вопросы поступают, с какими жалобами? Ну, в основном это нарушение периодичности общения. То есть закон устанавливает определенные рамки, и за эти рамки коллекторские организации выходят порой, и бывает, что не в урочное время звонят, уже после 10, после 22:00. Бывает ситуация некорректного поведения со стороны в плане того, что введение в заблуждение производится, да, то есть не та информация предоставляется должнику, он вводится в заблуждение, чем оказывается на него определенное психологическое давление. Это мы тоже отслеживаем. Скажите, сколько раз коллектор может звонить должнику? И ограничение не более 2 раз в день, не более 8 раз в месяц. То есть 2 раза в день он может звонить? Да. То есть еще какие-то нарушения, то есть помимо вот того, что он досаждает звонками? Ну, к нашему счастью, наверное, следует констатировать тот факт, что таких глобальных и серьезных нарушений в плане повреждения имущества, угроза жизни, здоровью, такого не наблюдается. Есть, конечно, введение в заблуждение, есть другие факты, нарушающие права граждан, но более-менее таких жестких нарушений нет. Ну, наверняка еще их нет и потому, что всего 15 филиалов, 2 основные организации, всего 15. Вот вы как считаете, а должников очень много. Хватает ли контролирующих органов? Но мы наблюдаем за всеми, контролируем. Значит, мониторим ситуацию весьма активно в плане и горячей линии доступа гражданам. Телефон, кстати, напомню, кто не знает, 273 71 49, пожалуйста, можете звонить, обращаться, мы всегда поможем, подскажем. 273 71 59. 49. 49. Да, 49. И в группе ВКонтакте мы создали группу «Надзор за коллекторами», тоже можно написать нам сообщение. Надзор за коллекторами УФА или просто надзор за коллекторами? Надзор за коллекторами просто. То есть он действует, эта группа действует по всей России? Это наша группа, нет, это наша группа, мы создали ее ВКонтакте. Пожалуйста, тоже можете обращаться. Помимо всего прочего, в крупных городах, у нас уже 2-й год подряд, мы ездим с выездными приемами граждан, то есть идем к людям, мы не сидим на месте, мы идем к людям, выступаем в трудовых коллективах, собираем граждан, приглашаем на выездные приемы. То есть весьма доступность с нашей стороны обеспечена. Скажите, а вы наблюдаете, по статистике своей, можете сказать, что люди стали меньше брать кредиты? Ну, как-то уже грамотнее, сознательнее, ответственнее?
Ну, пока что мы наблюдаем увеличение, констатировать какой-либо, подчеркнуть или констатировать, или утвердить о том, что стало меньше, я пока не могу. Возможно, это в течение первого квартала мы посмотрим по изменению поступления исполнительных документов. Вот пока что наблюдалось увеличение на 30%. Ну, наверное, здесь прежде всего стоит задуматься гражданам о том, что, понятно, бывают разные ситуации, и острая нужда в денежных средствах. Но надо помнить о том, что тот объем, который вы взяли, нужно будет отдавать. Наверное, все-таки соразмерить те возможности финансовые, которые у вас есть, все-таки понимать, что долг придется рано или поздно отдать, и причем отдать его с процентами. То есть по тому договору, который подписан. На горячую линию могут звонить те наши жители, которые, например, по каким-то причинам выезжают за пределы региона? На горячую линию может позвонить абсолютно любой гражданин, права которого нарушены. То есть и он получит поддержку в любом случае? Конечно, он получит поддержку в любом случае. Спасибо огромное. Нам остается еще раз напомнить номер телефона горячей линии, по которому могут обратиться должники, которым досаждают коллекторы и вообще, которые сталкиваются с вопросами, на которые сами они не знают, как ответить. 273 71 49. Руслан Алексеевич, спасибо огромное за ваши ответы. Я напомню, что сегодня в проекте «Информационный вечер» был заместитель руководителя УФССП России по Республике Башкортостан Руслан Шерстнев.